Під Києвом бійці Нацгвардії збунтувалися. Пішки вирушили піти до Петра Порошенка близько 200 строковиків. Вимагають від президента звільнення своїх командирів, а також видачу зимової форми та екіпіровки. Дехто вимагає демобілізації. Напередодні ж бійці Нацгвардії кілька днів вимагали виплатити їм грошове забезпечення, яке вони тривалий час не отримували. Як повідомляють джерела з Нацгвардії ніхто з військовослужбовців строкової служби, які зараз мітингують біля адміністрації президента, не перебував у зоні АТО. До солдатів приїхали батьки. Це стало каталізатором настрою. Хлопці Просто захотіли додому у Нацгвардії Офіційно повідомляють, що на цей момент проводять переговори з цією групою військових та роз'яснюють позицію держави. Ми вирішили поцікавитися у Семена Семенченко, які, на його думку, справжні причини цієї акції. Семен, вітаю вас у студії «Еспресо». Доброго дня Семени. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, що є ось цей ось мітингу, ця хода до Порошенка від бійців, які не були в зоні АТО? Я думаю, что это индикатор для нашей страны, для руководства избройных сил и нацгвардии, что необходимо менять подход к отправке в зону АТО. Туда нужно отправлять а, людей, которые изначально имеют мотивацию к защите своей Родины. Я могу привести пример Батрин Донбасс. То есть люди, которые получают в месяц, которые сейчас больше, у которых тоже сейчас они, ехают, они сейчас на ротации и готовы заменить все эти части. Естественно, проблема и обеспечения, и зимней формы существует, но прежде всего это проблема мотивации. Кроме того, я хочу сказать, что за последний месяц в нашей части тоже проводилась работа по дискредитации командиров. Это достаточно долго велось. То есть вполне возможно, что там не было внешнее вмешательство. Я не могу точно судить, могу дать рецепт. Отправьте в Донбасс в зону этого». Семен, скажите, пожалуйста, вы могли бы первые ваши тезы повторить, потому что не было вас чути. Вы приклад наводил из Донбасса. Я имею в виду, что это индикатор для государства, что нужно менять подход к комплектованию и армии НГ. И прежде всего делать упор на добровольцев. То есть на людей, которые имеют мотивацию к защите Родины. Которые не бегут с поля боя, которые стойко переносят трудности. И сейчас вот мы, когда создаем украинскую войсковую организацию, целью ставим в том числе отбор высокомотивированных добровольцев. Все проблемы, конечно, существуют. Но чтобы Донбасс, например, митинговал из-за того, что деньги задержали или денежное удовольствие, или там вещевое, такого не было ни разу. Хотя работа по продолжению велась. Поэтому мой вывод такой. Проблемы существуют, с ним надо бороться, но нужно запускать в зону ТО добровольцев.